Приобрел я на сайте Gearbest вот такой вот угловой адаптер HDMI. Значит, эта вещь довольно-таки удобная. В том случае, если у вас кабель HDMI подключается к оборудованию под углом и идет в сторону, ну, под углом 90 градусов, то эта вещь просто незаменимая. Чтобы была возможность сохранить свой провод HDMI как можно дольше в рабочем состоянии, поскольку если вы будете перегибать сам провод, то, к сожалению, он в конечном итоге у вас просто выйдет из строя в результате преломления проводников. А там около скольки контактов, около 20 штук, кажется. В общем, эта вещь очень даже незаменимая. Подписывайтесь на канал, будет еще много разных видеообзоров, распаковок. Всем пока.